Залужний несподівано звернувся до генералів НАТО. Ексголовком розкрив революційну зброю у війні з росіянами і назвав основні рецепти, як перемогти агресора. Усі подробиці розкрию за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Валерій Залужний розповів про технологічні інновації, що їх Україна використовує на полі бою. Ексголовком виклав їх у статті для ресурсу «Defense One і порадив країнам НАТО звернути на них увагу. Залужний зазначив, що дві третини усіх уражень на фронті завдають безпілотники. Хоча ще три роки тому ніхто не вважав їх повноцінною зброєю. Тепер все змінилося. Цитую після десятиліть дедалі швидшого наступального маневру, російсько-українська війна характеризується виснаженням у стилі Першої світової війни. Ворог тепер може виявити найменший рух і атакувати без попередження, що призводить до того, що фронт бойових дій замикається в оборонних укріпленнях і солдатами. Похованими в окопах, де навіть ротація особового складу та медична евакуація стали небезпечними. Пише залужний за словами генерала у відставці, це результат трьох змін: насамперед, використання малих тактичних дронів, які знищують ворожу силу, та техніку на землі і у морі. Друга зміна війна в електромагнітному спектрі. Вона охоплює відстеження, глушіння і навіть перехоплення сигналів дронів. І на сам кінець дистанційно керовані датчики різної складності. Їх встановлюють на так званих білих зонах, спірних і неукріплених територіях. Вони створюють буферні зони, що не дозволяють ворогу просочитися. Чи не посол у Великій Британії долькає заходу, мовляв, його армії надто довго дрімали і проспали появу того, що зараз вирішує долю битв. Дані штучний інтелект, дрони та управління ними. Залужник попереджає ще не пізно мобілізуватися і повчитися в українці введенню війни. Цитую зустрівшись із супротивником, озброєним розгорнутими в масі, оптимізованими задля виснаження автономними озброєннями, західні армії можуть стати жертвами німецького бліцкого часів Другої світової війни. На щастя, вони мають дар незмірної цінності: досвід України здобутий важкою працею, викуваний у виснажливій боротьбі за вживання. Якщо захід хоче вижити, він повинен швидко і повністю засвоїти ці уроки і добре їх використати. Підсумував колишній головком. Вочевидь, Залужний знає про що говорить, адже від початку повномасштабної війни він на власні очі бачив, як діють генерали країн НАТО. Залужний був учасником створення штабу у німецькому Візбадені, де спільно із американцями планував секретні операції ЗСУ проти російських військ. За словами екс-головкома, велику роль у його створенні відіграла Велика Британія. У штабі серед іншого моделювали різні воєнні сценарії, а також визначали потреби ЗСУ у техніці і передавали цю інформацію до Вашингтона та інших столиць партнерів. Втім, невідомо, як би розгорталися події на фронті, якби Валерія Залужного заарештували. Ексзаступник командувача сил спецоперації Сергій Кривонос і екснерде Борислав Береза раніше повідомили, що СБУ у 2023 році намагалася затримати головкома прямо у генштабі. Вони стверджують, що наказ Буцімто надійшов із банкової. А на момент операції у генштабі перебували генерали країн НАТО. За версією Кривоноса та Берези, залужний вийшов до спецпризначенців і вмовив їх не влаштовувати скандал. Після чого в офісі президента буцімто відхрещувалися від причетності до спроби арешту, що дійсно ці події мали місце, і для чого потрібен був арешт Валерія Залужного? Свою оцінку ситуації дав військовий експерт Роман Світан. Є однозначні нестиковки. Ну ніхто б нікуди не виходив. Даже є сну є технічні нівозможі. Если бы выходил спецназ службы безопасности, допустим, на какой-то командный пункт, особенно там, где находился главком и так далее, и тому подобное, но ну, они бы не дошли до выхода главкома. Ну, их бы положили раньше, еще до захода. Но есть вещи, которые, вот, исходя из определенного протокола безопасности, их никак не нарушишь. Не проберется, ну, вот грубо, не проберется ни один спецназ, какой бы ни был, не доберется до главкова. Но этого не может быть. Потому вот такого рода подачи это больше похоже на какое-то такое ИПСО. Ну, политическое или, допустим, российское брос, так называемый. Это да? называется где-то... Дыма без огня не бывает, понятно, но иногда российские на они какие-то факты или не факты, или, допустим, рядом постоявшие слухи, снимают компонуют их, забрасывают в информационное пространство к нам. А дальше уже ну, в основном около политические круги начинают их разносить как какую-то, ну, больше, наверное, политическую все-таки новость, а не военную. Ну, вот невозможно, понимаете, вот есть вещи, которые невозможно сделать, технически невозможно. Военные их понимают, и когда кто-то начинает такие вещи дурь такую говорите, ну можно посмеяться, можно полыбаться отойти в сторону, отойди не пахнет называется, потому вряд ли это было именно так вот в таком в таком режиме прямо вот кто-то куда-то там выходил или э, с кем-то там разговаривал, а тем более если какие-то были, тем более если были еще и военные натовские, там своя система безопасности того близко не подошло бы, то есть я думаю, это, конечно, и псошный вариант российский, но больше на российский похож. Так, российско- и украинско- политически вот, вот сейчас эти темы э, около научно политические начинают раскачиваться, и я не думаю, что это было в чистом виде так. Ну, лучше, конечно, расскажет Залужный. Э, меня уж точно там не было. Ну, и я думаю, тех, кто э, эту информацию, информационный поток забрасывает, их тоже там не было. То есть это больше похоже вот Первый, на первый взгляд, это вот просто тупо российское ИПСО, которое подхва подхватили, допустим, наши политики. Ну а дальше уже в зависимости от мультипликации, даже мы с вами этот вопрос проживаем. То есть, это вопрос, конечно, лучше заложному задать, он тогда все, все точки на расставит. ставит. Но с точки зрения технической, еще раз повторюсь, вот таких вот выходов, там, там, заходов, разговоров его просто не, не могло быть априори. Колишній головком заложний та офіс президента поки що ніяким чином цю інформацію не коментували, але ви говорите про те, що якби це е, схоже знову ж таки на ІПСО, і така мета тоді. Яка дискредитація, тоді служба безпеки України, дискредитація банкової чи як? Яка мета? Ну зараз йде якась підготовка непонятно яким вибором, то тобто, є ну не буде виборів. Я не знаю, що ці політичні всі околополітичні круги почали вивозбуждатися. Пока воюем, воевать нам долго, года 3-4. Ну, нам это идиотизм выборы проводить. Ну, во-первых, Конституция запрещает выборы Верховную Раду проводить. Выборы президента нет смысла проводить. Мы уже неоднократно с вами говорили о том, что надо подтвердить полномочия или опровергнуть полномочия президентского Зеленского через... Конституционный суд. Механизма другого нет. Они просто либо у Зеленского останутся, либо они уйдут в Верховную Раду там, сейчас в Тефанчуку. Все. То есть у нас, ну, если не знаешь, как делать, надо делать по закону. Ну, любой военный, он просто понимает, что такое уставы, что такое законы. Ну, если не знаете, как, возьмите, прочитайте. Ну, в Конституции четко написано, проводить выборы во время боевых действий Верховную Раду невозможно. Там законами еще и президента ограничены, но смысла нет никакого. Пока воюем, внешнее давление есть, зачем, зачем это делать, непонятно. Оно а сейчас эти политические моменты связаны, я так думаю, вопрос чисто политический. То есть подсветить в негативном смысле, допустим, ту же банковую, а что ее светить в негативном, она вся светится в негативном, что вы там еще собираетесь на нее набросать, там уже там 10 метров навоза лежит, что вы еще туда накидаете, смысла же никакого нет все поклонники зеленой этой банды, за ними бегают ТЦКшники. Вот представляете, сколько у них поклонников, что за ними приходится ТЦКшникам бегать. То есть нет смысла, допустим, банковую в навоз опускать, и они на самом дне уже лежат как-то накидать навоз, допустим, на СБУ, на СБУ, ну, так, после Малюка, Малюк взял в руки СБУ, и, в принципе, они вырулили сейчас и зачистили более-менее. Контрики Малюка работают, не покладая руку. Молодцы, красавцы. Сейчас, правда, бросили нефтеперерабатывающие заводы почему-то, непонятно почему. И почему не арестовывают до сих пор тех, кто дал команду не бить по НПЗ. Но это вопрос, это уже вопрос чисто к руководству службы безопасности, а не к пацанам, которые вопрос решают. Хотя могут, конечно, немножко по -по покидать и на СБУ на, на навозы немного. Ну, вот, и почему ваша служба хорошо работает с этой, с этой точки зрения? Вопрос для чего, ну, то тоже непонятно. Потому как всегда политические моменты, которые забрасываются в предвидении каких-то выборов, это, это просто политическое это, это топтание. вот то, которое не надо нам абсолютно, когда мы когда мы воюем. Сначала надо положить россиян, а потом уже разбираться там внутри. Механизмы, как это делать, но ну, они есть, они опять же прописаны в конституции. Но если не знаете, как делать, почитайте закон. Все четко, понятно. Верховная Рада до конца боевых действий она остается и выполняет свои задачи это коллективный урон там четыре сотни выбранных людей у которых есть легитимность до конца срока своего срока переизбирайте внутри сидят там четыре сотни лов в конце концов найдите нормальную морду лица на ее вверх... председателя верховной рады и будет вам исполнять обязанности президента если конституционный суд передаст обязанности Верховную Раду. Достанется Зеленский, пусть Зеленский выполняет эти обязанности. Ну, просто вопрос э, надо решить через Конституционный суд. У нас одна проблема сейчас. Исполнительная власть, которую заменить можно за 24 часа. Э, не доверишь, почему взяли не недоверие. Да больше к исполнительной власти конкретно не доверие. Ну, посмотрите, кто у нас. Э, шмыгальный со, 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 со всем составом. Ну, там же ни одного профессионала-то нет. Вот их надо просто, профессионалы имеются в виду с э, военными. военным образованием, то есть во время войны исполнительная власть должна быть военной. Ну, то воєнний кабінет Туда Надо завести военных и все. Но это решается за 24 часа. Каким боком здесь политика, вообще не Потому что в основном среди политиков военных то нет. Шановні глядачі. А що ви думаєте про цю історію? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео.